Почему не в Украине, не взял, типа поехал, все и купил? Ну первое вообще, я не за БМВ шел к вам уже, а за гальфом, за гальфом GTI. Ну с гальфом, короче не получалось, они слишком дорого уходили. И я как бы когда к вам пришел, там получается Влад был. У нас, то, да, наверное. Я просто да, фамилию не знаю, да. просто дорого уходят, может быть что-то поинтереснее, можно взять альтернативу за условные там 16-17 там, тысяч долларов. И он такой предлагает, говорит есть Audi A3 и BMW которая сзади у нас стоит. Вот. И мы начинаем играть лоты, смотреть э, по BMW. Находим BMW в прекрасном состоянии, удар сзади, там подушки не стреляны, и по факту там бляду и бампер поменять нужно. Ну и какие-то помелочи были моменты. Вот. И мы ее выиграем, и после этого у нас там переходит уже на следующий этап. Это так уже короткую историю рассказываю, как у меня все было. Э, там Дмитрий уже занимался всем, э, доставкой и так далее. Доставка у меня была примерно, наверное, месяца два, потому что был один нюанс. В Европу она быстро приехала, но ну, на границе у нас были пробки. Из-за пробок на две недели она задержалась. Когда она приехала, мы уже отвезли на СТО, потому что у меня full пакет был. Все всем занялись, ребята, без проблем каких-либо. А, на СТО уже заведовал Саша Александр. Вот, и он занимался всеми деталями и самой качественной, сборки. Вот. И вот уже собрали ее после этого. Это примерно заняло Еще меняло, еще делала за по ней? Ляду бампер поміняли а, там чуть, чуть крило було, то, ну, заднє крило снішувась. От. а як, як з запчастинами? Як обирали запчаст... запчастини? Так, Бо так. типу є різні види ремонту, і можна типу бюджетним варіантом відремонтувати просто, можна типу, китайські якісь поставити, можна йти хардкорним, трушним шляхом. Яким шляхом пішли ви? Ми пішли більше шляхом не хардкорним. <laughs> потому что мы начали собирать, пытаться все в оригинале, вот, и, кстати, ну, кстати мы все почти собрали в оригинале, там где-то бэушное, где-то новое, и одна китайская запчасть осталась, это не оригинально, это, это этот, датчик АКБ аккумулятора, потому что там, к сожалению, два... 2... Датчик заряда аккумулятора, а, ага. Ага. Який коштує на БМВ? Скільки? Скільки тисяч 9 тисяч гривень? Баксов 2500. Звичайний датчик, який просто показує заряд акумулятора. то в 3 тисячі Насобирали все, зробили все хорошо, роботи хороші, ми стараємося максимально хорошо підсіба собирати. Наскільки попали, типу багато людей, типу очікування і реальність, наскільки влучили в те, що було там, і типу ми обіцяли, наскільки по факту воно вийшло і. чем можно было бы дешевше? Можно было бы дешевле, это первое. В любом случае связать китайские какие-то запчасти, еще где-то там пойду экономить, что-то еще. Но мы брали, старались все качественно брать. И если даже там вот только еще, кстати, АКБ аккумулятор, мы не брали не оригинальный, но хороший, тоже дорогой, за 250 баксов. Вот, к примеру. Поэтому по запчастям, скажем так, можно было сэкономить и вложиться в словно там 2, может 300, 2 500. Но мы вложились 2, 3, 3 200. Ну, у нас и расчет был на 3.